Привет, мы продолжаем читать «Мой лучший друг». Сделай это снова. Люси, пожалуйста, говори со мной. Видишь, как я умоляю довольно? Просто не хотел грубить. Я просто места себя не нахожу от беспокойства за тебя. Люси, ну не мучай меня. Извини, что матерюсь. Погоди-ка, это Крис тебе не игнорировать меня 2 минуты спустя. Хотя что я несу, Крис мертв. Брендон, успокойся. Я тут со мной все нормально. И да, Крис мертв. Люси, блин. У меня чуть сердце не остановилось от того, что ты молчишь. Бедный. У меня тоже внутри все узлом скрутилось. Пожалуйста, пиши мне. Брендон, я люблю тебя. Но мы уже это обсуждали. Мне надо быть осторожной, несмотря в оба. Мне кажется, это небезопасно, если у меня постоянно будет светиться экран телефона. Да, думаю, ты права. Но хотя бы раз в полчаса пиши мне, ок? Чтобы я знал, что с тобой. И что ты цела. Окей? Я поговорила с Брендоном. Он бесился из-за того, что я не отвечаю. Очень злится. Вот видишь. А я говорил тебе, что это он во всем виноват. Это ничего не доказывает. А я тебе говорю, это он. Если вся эта ситуация меня накунает, а у меня сердце в груди выпрыгивает, и я не могу дышать. Такое чувство, что за мной придут с минуты на минуту. У меня то же самое. Такая жуткая камера. Но не в этом дело, Люси. Послушай, я кое-кого убил сегодня. Что, черт, Крис? Ты кого-то убил, ожидая, что теперь я тебе поверю? Да погоди, ты думаешь, мне это нравится, это быть самоуборно. Мне пришлось его убить, чтобы выбраться из камеры и заполучить телефон, чтобы написать тебе.
Откуда мне знать, что это правда? Может, именно тебе-то и не стоит доверять? Ну, давайте еще прочитаем. Я сейчас вернусь. Итак, мы продолжаем. Люси, прекрати. Ты меня знаешь. Мы знакомы с детского сада. Мы вместе учились в колледже. Так, мы... Да подождите, мам, в общем достижении. Может, ты изменился? Не изменился. Послушай, Люси, я понимаю, ты говоришь это, потому что напугана. Но ты же знаешь, что мне можно верить. К чему ты все это пишешь? Погоди, дай мне договорить. Помнишь, как в 3 классе Майк столкнул меня с турника? Да. Ты мне тогда помогла. Ты мелкая третьеклашка буквально вынесла меня на себя с площадки и утащила в медпункт. Хотя тебя и пыталась не пустить. Но перед этим помнишь, что ты сделала? Да. Я врезала Майку Льюису по морде. Разбила ему нос. Прямо с размаху. Я бы ни за что не предал того, что для меня это сделала. И ты это знаешь. Да, знаю. Брэндон сказал кое-что странное. Он спросил, не ты ли велел мне игнорировать его? Как будто он знал, что ты жив. Вот. Прости меня, я же правда думала, что ты гопник. И Тесс погиб. А потом сказали, что ты жив. И я тут же заподозрила тебя, Бог знает в чем. Я ужасный человек. Но ты просто человек. Вот как ты это делаешь? Берешь и просто прощаешь. Мне теперь совсем не стыдно. Да забей. У нас нет времени на переживания. Ты прав, а ты правда кого-то убил? Да, Люси, это было ужасно. Меня трясет, когда я думаю об этом. Но я тебе быстренько расскажу. Около моей камеры был охранник. И каким-то чудом мне удалось вытащить задержку из
потому что он не услышал. А потом я приговорился, что мне нужно в туалет. Короче, я огрел его башки этой штукой. Боже мой, это был кошмар. Кровища кругом. Боже. Поверить не могу, что ты это сделал. Я сам не могу поверить, даже дома об этом не хочу. Надо как-то справиться с этим, чтобы мне перестало трясти. Да, понимаю. Я не знаю, сколько у меня есть времени. Поэтому я быстро схватил его ключи и телефон и написал тебе. Слава Богу, что я помню твой номер наизусть. Правда? Люси, пока ты переписывалась с Брэндоном, я все думала, что нам делать. И, кажется, придумала, как нам выбраться. Короче, слушай. Да мы прочитаем до конца. Так, давайте я сейчас вернусь. Так, а мы продолжаем читать. Здравствуйте, меня зовут доктор Кларк Найт. Не могли бы вы подтвердить, что вы Люси Макмиллан? Да, это я. Спасибо, не могли бы вы назвать второе имя вашего отца, а также название улицы, на которой вы выросли, и название города, в котором родились. Извините, но с чего бы мне вам все это сообщать? Что вы за доктор? И откуда мне знать, что вы за кого себя выдаете? К тому же ночка у меня тут выдалась не самая приятная. Я знаю, что с вами случилось, и вся наша команда знает. Нам известно, что вас похитили с квартиры по адресу дом 2, Детройт, штат Майами. Мы хотим вам помочь. Я понимаю ваше недоверие. Я из ФБР и сейчас прошлю вам фото моего удостоверения. Да, это было бы неплохо. Но дело в том, что теперь я не знаю, кому верить. Я понимаю. Я только что получила разрешение рассказать вам, почему мы с вами связались. И если вы ответите на любые запрошенных ваших вопросов подтверждения,
вашу личность. Ой, извините. Да, продолжаем читать. Я только что... Так, или вы можете прислать нам вместо этого свое фото. Окей, я лучше отвечу. Я выбрал на Кранбери-Лейн. Спасибо, Кранбери-Лейн, дом 221. Чарльстон, штат Вермонт. Все верно? Ого, да. Мне поручено сказать вам, что ваш сосед Крис Спорт находится под следованием. Что? К сожалению, это так. Он является одним из крупнейших торговцев оружия. В Детройте мы установили, что пистолет, с которого был убит контрасом, груз был куплен по адресу 4234 авеню Дилсон, дом 2, Детройт, штат Майами, у Кристофера Нуата. У Криса в ходе расследования выяснилось, что им в общей сложности было незнакомно продано почти 100 единиц оружия. Но мне очень жаль сообщать вам плохие новости. Вы стали схойком, но у нас очень мало времени. Насколько мы понимаем, Кристофер Слот организовал вашу похищенную целью выкупа, поскольку ваша семья и ваш молодой человек достаточно состоятельны. Что это какой-то бред? Я понимаю, что вас это шокирует. Нам удалось установить, что Кристофер при помощи давления и угроз был вовлечен в незнакомую торговлю оружием несколько месяцев назад. Затем он понял, насколько это прибыльное дело, и продолжил заниматься им самостоятельно и добровольно. Черт побери! Извините, но это не похоже на Криса. Я понимаю, но сейчас вам грозит опасность, мисс Макмиллан. Кристофер очень постарался ради вашего похищения. Он нанял человека, который вломился в вашу квартиру. Он нанял людей, которые переоделись в
полицейскую форму и ждали вас снаружи на случай, если вы сбежите из квартиры. А когда вас удалось садить в якобы полицейскую машину, его люди вынесли из здания, набитую мусором, мешок для тела. О, Господи! У меня в голове все это не укладывается. Все это дело рук Криса. Он сделал все это, чтобы похитить меня. Да, мисс Мелан, я хочу направить к вам группу, чтобы освободить вас. О, да. Мы можем установить слежение за вашим телефоном? Да, конечно. Спасибо. Мы опередили ваше местоположение. Моя группа скоро приедет, и я тоже там буду, чтобы вы знали, что это точно мы. Господи, спасибо. Вы спасли мне жизнь. Рада помочь. 37 минут спустя. Лучше извини, что опять тебе пишу. Я знаю, ты не хочешь, чтобы я часто писал, но прошло уже 35 минут. И я волнуюсь, я очень тебя люблю, Люси, просто хочу, чтобы ты это знала. Я не очень-то умею говорить красивые слова и даже не очень-то умею говорить. Зачем для меня это все, Люси? Ты знаешь, для меня все. Я, конечно, хотел сделать это все лично, но у меня в кармане кольцо для тебя. Надеюсь, ты его примешь и выйдешь за меня замуж. Я бы все отдал, лишь бы ты была. Я на все готов ради этого. Я переведу к тебе метро и только будь жива, пожалуйста, мне невыносимо сама мысль о том, что ты узнаешь о моих чувствах. Я люблю тебя. Ого, Брендон. Даже не знаю, что сказать. Скажи да. Скажи, что тоже меня любишь. Я просто... Ого. Я даже речи потеряла. Я люблю тебя очень. Но может давай пока отложим предложение руки и сердца. Да, конечно. Ты жива, это главное. Да, я жива. Я сижу на переднем сиденье машины ФБР. На переднем что? Ты точно ночь темно задним. Ага, со мной агент ФБР доктор Кланнант. Она говорит, им поступил звонок от кого-то из партнера твоего отца.
Так, читаем дальше. Я позвонил всем, кого знал Люси. Я сделал все, что мог, чтобы тебя спасти. Ого. У меня слов нет. Как это нет? Вон их у тебя сколько. Ха-ха, я бы сказала тебе заткнуться и поддержать меня, но ты и так мне здорово помог. Ты меня сегодня спас. Расскажи, что все-таки случилось. Доктор Кранон говорит, что если делиться крысом, потому что он один из самых крупных торговцев оружием на черном рынке города. Крис твой сосед? Ага. Агенты ФБР забрали меня со склада и арестовали его. В нем было 3 пистолета. То есть в прямом смысле слова, но примотаны к телу. Ого, зачем доктор Кранон встретил нам квартиру и показала комнату Криса? Там стояло 40 машин, и если заряжено. А ведь я там жила и не очень не догадывалась. Как подумаю, всего один недовольный клиент, одна строчка. Даже не этого Люси. Это немыслимо. Это еще не все. Есть еще один простой момент. Причина, по которой мы не можем сейчас обсудить твои предложения. ФБР предложили включить меня в программу защиты свидетелей. Ведь в той квартире побывало мало народу. Я-то думала, это приятели Криса. А они на самом деле все были преступниками. И они знают меня в лицо. Так что, похоже, мне стоит принять предложение ФБР. Пойду по программе защиты свидетелей. Я с тобой. Брэндон, ты не можешь. Для этого тебе пришлось бы бросить семью и друзей, всех, кого ты любишь. Лишь бы только не тебя. Если ничего страшного, мы можем обручиться позже. Я сказал то, что хотел сказать. Я сказал, что готов на все. Я хочу быть с тобой. Брэндон, послушай. Нет, это ты послушай. Я люблю тебя, я готов
пожертвовать чем угодно, чтобы остаться с тобой. Прости, Брэндон, я не могу с тобой так поступить. Я слишком тебя люблю. Мне скоро нужно будет сдать телефон. Знаю, я плачу, пока пишу это, но я хочу, чтобы ты кого-нибудь встретил. Полюбил кого-нибудь хорошего и нормального. Люси, нет, найди кого-нибудь, кто не забывается в такие вот дурацкие ситуации. То, что сегодня произошло, сделало меня очень осторожным, Брэндон. Я к тому, что сказала, что нельзя было доверять даже лучшему другу, которого я знаю с детства. Тебе нужна такая жена, ты заслуживаешь какого-нибудь особенного. Нет, Люси, прошу тебя. Нет. Прощай, любимый, найди кого-нибудь замечательного. Подожди, Люси. Пожалуйста, подожди, дай мне ответить. 1 минуту спустя. Люси, умоляю, дай мне ответить тебе. Черт побери, Люси. 10 минут спустя. Люси, я всегда буду тебя любить, таких замечательных, как ты, больше нет. Люси и Брэндон никогда больше не видели друг друга. После нескольких лет занятий с похитителем Люси решила, что работа ФБР поможет ей справиться с собственными страхами. Брэндон так и не смог больше никогда полюбить. Он не встретил никого, кто мог бы справиться с Люси. Сравниться. Так. Ну, на этом эта история заканчивается. Всем пока. Может быть, мы прочитаем еще что-нибудь, если вы захотите. Поставьте мне лайк, подписывайтесь на мой канал. Всем удачи, всем пока. И нажимайте на колокольчик. Всем пока-пока.